Друзья, всем привет, компания Спецкамера Василий. Ну а у нас такое интересное событие, еще одно очередное. Сейчас мы наконец-то вводим в эксплуатацию наш долгожданный зеркальный дом. У нас сейчас здесь дождик идет. Вот приехал я сюда для того, чтобы проверить работоспособность всех систем, а именно теплого пола, ну и заодно сплит-системы, которые не так давно установили, подключили, поскольку электрооборудование, поехали внутрь. У нас идет дождь. Заодно проверим на герметичность. Заходим.